Пишем. О Боже, Отче наш, не дай мне оступиться. Писал молитву, просто сидел, вот я молился, и у меня раз и сложилось в стихотворение. А тут и сразу она как-то вот превратилась, легла. Ну и в стихе есть ритм свой. Ласковый очаг двух родных сердец. Ночь у телефона, мы с женою не спим. Не звонит из армии сын. Я курю, жена глотает валокордин. Так жизнь нам добавляет седин. Как же не любить нам седую мать, как не жалеть седого отца. Они единственные в мире нас умеют прощать, любить нас и прощать без конца. Это любимая песня еще моего отца тоже. Там, а у него две любимых. И обе из вертикали. По-моему, это тоже из вертикали. Здесь вам не равнина, здесь климат иной. Идут лавины одна за одной. И здесь ты достойна любви. Молодая, красивая, умная. И проверить легко чистоту твоей скрытной души. Ты прости дураков, провожающих взглядами мутными твой спокойный полет над бесстыдным вниманием мужчин. Идет народ сплошным потоком по непроезжей мостовой. Твоей раздолбанной гитарой былые думы впереди. А?